Я бомж. Я сразу ему показываешь, что нельзя так. И они типа, знаешь, машина едет, а голубь такой идет себе. Я царь этого города. Они настолько сильно отвыкли от людей вообще в целом. Я, кстати, не знаю, чем они питают, почему они выжили. Ну, это же началось с самого детства. Любов до птиці. Ловив я дику птицю, щиглики, там, коноплянок, чижиків, снігурів. А, а тоді про я тільки мечтав. А тоді папа мені купив. Це, мабуть, у був... восьмому класі я був, купив канара кенера. Як зараз пам'ятаю, рябий такий був, зеленорябий. И полюбил я птичку, то, что, конечно, птичку, где коловишь, много их гибнет. А канарейка, она рождается в клетке, в клетке и помирает. У меня были частые фотосессии, видеосъемки. У меня были записи коверов моих на канал. Я переводила песни с английского, с корейского, с японского на русский язык. А могла также переводить в оригиналах петь, то есть такое было смешанное, смешанный момент. В общем, каверщик, обычный каверщик. У меня всегда мое хобби, моя карьера, это всегда было важнее всего. Я жесткий карьерист, мне кажется, я не семейный человек, хотя за войну я поняла, что семья для меня все-таки стоит на первом месте. Но в такие моменты я выбирала всегда карьеру. Казарейка, она птичка ж пересмешник. Она имитирует не одну птичку. В одной птичке может 8-10 птичек быть. И синички, и юли, и овсянки. Вам уже нравится песня, а членам вашей семьи мешает. Я, в принципе, всегда мечтала стать успешным вокалистом для меня это, это жизнь. Сцена, отдача людей. Сейчас я поставила все на паузу, потому что нет возможности, ну, как сказать, возможность можно идти сюда, главное было бы желание. Нет вдохновения, и из-за того, что вот эти вот происходили эмоциональные качели какие-то, из-за этого сейчас вдохновение оставить очень трудно. Я думала, я вернусь сюда, на квартире, я буду петь там целый день, а по факту я просто сижу на своей жопе, я, про, я просто как те, которые не научились, да, которых я вот якобы осуждаю, а я делаю то же самое. На вашу думку, для чего людям канарейки? Ну, для души, я думаю, для души. Ну, ну представьте, это зима, а вот у вас в хате сыночка спевает или Юла, Прекрасно. Душа радується, настроєння піднімається. Думаєш, за скоро весна, доживемо до весни. Аби ця війна закінчилась, хочеться мені поїхати на конкурс зустріти з хлопцями. У мене, у мене товариш є у, у, у Черновцях. От хочеш, я зараз подзвоню, я Як він свистить, він один к одному свистить ротом. Алло? Да. Юзик, здравствуй, дорогой. Да, Марченко Саша. Да, так, Марченко Саша. Юзик, слухай. У мене ось у зараз хлопці прийшли, знімають фільм. Да. Як ти? Ти можеш просвісти? вони за, запишуть. Юль. – Я попробую якщо що А ну, давай. Юло. Вісеня синіця. Ой, молодец. Хлопцы в восторге от, от всего. У меня все, как Ой, это любитель, это у него дикая птица. Ну, что такое даже держ... Иволга. Представляете? иволы, у, у него там в хате, он, он ловит их. Он мне все, Саша, приедь на Буковину, подивися, какая красота. На Пасху. Он, ну, аби Шура была жива, она по этот поехали бы туда. Ну, один, ну что, я поставлю, а покормить надо все, вы понимаете? Отряды наших украинских военных, они прорывались в Казахстан через мой район. Они партизанами узнали, где стоят русские войска, и они хотели попытаться прорваться к Азовстале, чтобы поддержать как-то Азовсталь. мы слышим количество прилетов, весь этот свист со всех сторон. Мы просто выбегаем в столовую, кошка с меня спрыгивает, она вылетает, просто пули в столовую. Я понимаю, что нам срочно нужно туда идти. В столовой печь. Это, наверное, та ночь, когда мы ближе всего сидели друг к другу возле печи. Потому что мы держимся все за руки. И просто, знаешь, в голове такое... Хоть бы мимо нас, хоть бы мимо нас. И в этот момент ты чувствуешь... Я просто слышу, знаешь, прилет с правой стороны. У меня дом ходором ходит. Вот в этот момент, когда мы держимся все за руки, я, я, я вообще понимаю, что происходит. Мой дед выходит просто в комнату ко мне, а у меня с окна видно вот Азовсталь, вот тут соседние дома, то есть видно все. И он говорит, от нас говорит, один дом горит. Мама выбегает в холодную кухню, с правой стороны от нас два дома и тоже горит. За нами тоже горит. Спереди тоже горит, все вокруг в дыму, все вокруг горит, и ветер в нашу сторону. Воды нигде нет. И я понимаю, что все. Это, наверное, самое страшное, когда я понимаю, что я могу этих людей держать в последний раз в жизни. И бабушка выдает такую фразу, она начинает говорить о том, что, Господи, лучше бы я вас отпустила, говорит, отпустила, чтобы вы уехали все отсюда я не хотела, чтобы вы оставались здесь со мной в этот момент. Говорит, лучше бы я отпустила тебя, говорит, в Японию. Едь, говорит, в свою Японию, Корею, говорит, куда хочешь. Говорит, за границу, говорит, забирай просто всех. Говорит, просто, чтобы вы уехали, говорит, чтобы вы этого не видели, чтобы вы не знали этого. И вот именно в этот момент, это, наверное, первый раз, когда я дала себе конкретную такую слабину. Я просто сижу и плачу, я просто поддерживаю бабушку, я ее глажу, говорю, мама, говорю, если так надо, случиться было, значит так случится. Я говорю о том, что мы выживем, что все будет хорошо, я еще поеду в свою корею, я еще там буду на сцене выступать петь. Я говорю, мама, говорю, не переживай, ты знаешь, что мы пробивные. Я внутри сама в это вроде как верю, но и моя чуйка говорит мне о том, что все будет хорошо, что вот, вот тебе нужно это пережить, просто вот это ну, ты должна сломаться сейчас. Стержень, который держал меня все это время он просто сначала разломался на кусочки, а потом, знаешь, в одну секунду буквально вот просто переключается, и он стал настолько твердым, что мне даже было неудобно сидеть. Я просто беру всех за руки, я говорю, мы с вами, говорю, тут выжили, говорю, сколько времени. Говорю, сколько нас могло убить мама с тобой в городе, когда мы выходили позвонить просто. Я говорю, ба, если бы вы тогда в доме остались, вы бы с да, уже были где-то под кирпичами, мы бы вас не нашли, говорю. Ты знаешь, свои хрупкие кости, ну, ну это, это, это был бы ужас, да? К нам могли прийти в любой момент военные, они могли ворваться в дом, они могли изнасиловать меня, сестру, маму, они могли нас просто убить. Они могли застрелить меня за мои высказывания на улице, когда я хамила, просто откровенно я хамила этим людям, потому что, кто вы такие? Это город, в котором я живу. Вы не отсюда. Это мой город. Это мои люди, которых я хочу защитить. Это мои люди, которых я люблю. Это то место, где я выросла. Багато у меня было в Мариуполе. Где они, что они, как не знаю. А там тоже? Там Теж По канарейкам, да? Приезжали до меня, тут хлопцы и ночевали. В Мариуполе Саша, Генка. Когда у нас закончилась уже еда, нам сказали, что приедет какая-то гуманитарная помощь, якобы то ли среди местных жителей, то ли среди кого-то. То есть откуда-то привезут, короче, лекарства и хлеб. Мы пошли туда за этим хлебом. Потому что, ну, есть, буквально нечего. То есть, что, идти либо друг друга убивать, либо идти за гуманитаркой. Одной из двух. И ты выбираешь меньше из зол. И мы то пошли за хлебом. Причем, знаешь, когда мы шли туда, типа мы такие, вау, все, отлично, значит, значит, типа лепешки сегодня не готовим, значит, у нас мука еще немножко остается, как бы можем себе продлить какой-то, знаешь, какой-то уровень жизни. Вот. И мы идем туда за хлебом, и там собралось человек 20, наверное, или 30 со всех улиц. Кто-то там взял чужие еще паспорта на всякий случай, соседи, которые не могут ходить, там бабульки, дедульки. И приезжают три машины. Первая машина с хлебом, вторая с лекарствами, третья с детскими всякими приколюхами. Тебе протягивают этот хлеб, а ты стоишь, ты смотришь на свои руки, ну, типа, да, вот как мы протягиваем руки, да, когда нам что-то просто передают. И ты понимаешь, такое ощущение, будто ты просишь подачку. И я вижу боковым зрением, что бабушка отходит и начинает плакать. Мы просто его не взяли. Мы даже лекарства не взяли. У тебя есть какое-то достоинство. Ты все еще человек. Ты не собака на улице, которой нечего есть, у которой нет дома. И знаешь, вот когда я приехала в Европу, и мне говорят, что я беженец. Я не беженец. Да, у меня может не быть дома, да, у меня может не быть каких-то благ, да, но я не пойду за какими-то вещами, да, которые выдают людям. Они кому-то, может, больше нужны. Я увидела у одного блогера а, момент. По сути, город-то разрушенный, ну, по сути, мы все бомжи, да, как бы, ну, у нас типа жилья, ну, объективно, нет. И я такая сижу и думаю, я, я бомж, знаешь, типа сейчас это смешно. Это я стою, такая сижу, вот я просто сижу, листаю эту ленту, такая, я бомж, типа, кто я? Я сын панды, сын гуся, я бомж. Вернемся трошки до, до бывает у них стресс, чи бывает у них? Кто? Стресс. Да. Буває стрес. Особливо коли на конкурс везеш у ящику. Переноска така в поїзді ж, ну, до, у Києва, це ввечері сідаєш, а утром аж там на вокзалі ці на ну, сквозняки. Це буває. буває така птичка, що стрес вдома хорошо йшла, а на конкурсі мої не заспівати. Думали про евакуацію, що було б з птахами? Думав, думаю, возьму. Возьму два самчика, две-три самочки с собой и, и, и корму. Больше и себе ничего не буду брать, чтобы сохранить кровь. Очень тяжело хоро... попасть на хорошую кровь. У меня есть э, стопка фотографий, которые мне подарил мой лучший друг на день рождения. Он распечатал мои фотографии с моих фотосессий, которые мы с ним проводили. Он мне пожелал, чтобы я никогда не забывала, кто я есть. Она, наверное, меня... Держала в тонусе за границей, потому что я помнила, что я не одна, что у меня есть люди, но и тем не менее я помнила, что я сильная. А потом я с собой взяла несколько альбомов BTS, которые мне больше всего нравились, и тоже они такие были, больше с воспоминаниями. То есть там была музыка, которая напоминала мне о многих моментах моей жизни. Я с собой взяла микрофон, обязательно микрофон и стойку. Я знала, что по освещению как бы кольцевая лампа, она просто не вместится ко мне в багаж, и я понимала, что нет смысла тянуть два чемодана. Uh, и дома осталась uh, укулеле, которую я подарила парню, когда было совсем все прям печально и тяжело. У меня катилась слеза, и я просто перебирала струны. Какие шансы, что канарейка, которую я куплю, она будет спевать? Спевать она то будет, а что будет спевать? Купуют хорошую птичку, а до дома а она спевает совсем не те. То, что хозяин не держал в ежовых рукавицах. Він їй наказував, якщо вона неправильно йде. і Вона навіть доходить до цього міста, де робить, скажімо там, речок. Остановиться і дивиться на хазяїна. Вона дуже понімається. Є хороша птичка, як ото кажуть, бочка меду і, і ложка льох в спорте. І ото сидиш з палочкою, то буває, буває, вибиваєш. Но это не, не колина. Голуби ходят, и я почему-то наших драмовских голубей вспомнила. Ой, не, не правда, они в принципе всегда были наглые. Ну, прям очень наглые. Они на голову садились, там, не знаю. Такое ощущение, будто если тебя обсыпать пшеном, то будет как в один дома, когда они, знаешь, прям напали во второй части на, на этих чуваков. Вот. А после того, как были взрывы на драмтеатре. И в целом, да, там очень много было по центру прилетов, они стали вообще неуправляемые. Но я правда думала, что их сожрут. Ну, когда людям есть нечего, голубь — это это курица, <сум> это маленькая курица. <сум> О, прилетели эти, вот это уже несколько дней только прилетели, грачи. І от вони десь з Росії сюди до нас, наче туди. Летять десь Одеська область, Ніколаївська. Ну, може, зараз стріляють. Mm -hmm. І от зараз там стріляють, всі копці, всі всі тут. Донецьке там вже бахкають. Наві вовки з'явилися в нас із Донецьких сітей. Ми з мамою йдемо по вулиці, я слышу свіст. Я слышу свист над головой, мы с мамой прижимаемся к забору, и я не слышу взрыва. И такой страх какой-то, наверное, животный, потому что где-то упал снаряд, который не разорвался. И он может разорваться абсолютно в любой момент. И слышу второй раз свистит, летит прямо над головой, я слышу этот звук, и опять не разорвался. А мы с мамой уже чуть ли не, ну, не лежим, а как бы мы уже присели, потому что я понимаю, что значит, скорее всего, пошел прилет по нашему району, хотя, ну, вроде как, мы более-менее могли вычислить, да, но я не могу понять, куда летит. Тут мы уже с мамой набрали баклажки, возвращаемся домой, я опять слышу свист над головой, и вот прям вот так вот над головой. У меня сердце остановилось, мы к этому забору, меня мама подталкивает к забору. Я слышу еще один свист, еще один. И мы так с ней просто случайно смотрим вот так вот вверх. А к нам в город прилетели скворцы. И эти твари научились звукоподражать снарядом.